Дамы и господа, уважаемые коллеги, добрый день. Большое спасибо за такую возможность поучаствовать в очень интересной дискуссии и, пользуясь случаем, задать интересные вопросы очень интересному собеседнику. Здесь я присутствую в несколько ином качестве, отличном от тех должностей, которые были названы. Я представляю здесь редакционный совет газеты «Фармацевтический вестник», потому что те вопросы, которые сейчас будут заданы глубоко уважаемой Елене Анатольевне, будут заданы в рамках рубрики «Интервью у редакционного камина» газеты «Фармацевтический вестник». И это интервью вы сможете прочитать как в самой газете, так и на портале farmvestnik.ru, так и в разделе «Фармвестник ТВ» в виде телевизионной записи. Ну что ж, у нас действительно затронута очень важная тема на данной сессии, как и в целом на конференции, конечно же. И возвращаясь к той самой аллегории, когда вы сравниваете болезнь с баобабом, которые могут разорвать своими корнями всю планету, изнеможденное болезнями человеческое тело, мы должны понимать, что корчевать баобабы – дело трудное. Говоря о технологиях диагностики и лечения, оно еще и крайне дорогостоящее. Мы с вами прекрасно понимаем, что сегодняшнее состояние онкологической помощи в Российской Федерации еще далеко от совершенства, равно как и нуждается в серьезном развитии система лекарственного обеспечения борьбы со злокачественными новообразованиями. Поэтому мне хотелось бы поговорить, Елена Анатольевна, о том, как реализуется государственная политика в улучшении доступности современных высокоэффективных технологий лечения, в том числе фармакотерапевтических технологий. Куда идет государство, куда идут регуляторы, что ждать медицинскому сообществу и что ждать пациентам. Вы не раз озвучивали позицию, которая сегодня уже заложена в методику ценообразования лекарственных средств, о том, что государство сегодня пытается соблюдать баланс цены и доступности при формировании списков и осуществлении закупок лекарственных средств. При этом я отмечу, что в программе «Фарма-2030», которую сегодня разрабатывает Минпромторг и которая касается развития российской фармацевтической промышленности на период до 2030 года, как раз упор делается в большей степени на инновационность. Так вот, как совместить доступность цены и инноваций? Необходимо ли учитывать при формировании различных перечней лекарственных средств такие параметры, как дополнительная терапевтическая ценность, которые должны учитывать влияние применения того или иного препарата на продолжительность жизни, а также учитывать качественные параметры этой самой жизни? Юрий Александрович, ну по порядку, наверное, сразу такое количество вопросов. Ну, во-первых, добрый день, уважаемые коллеги, добрый день, уважаемые телезрители. Я вот пока постараюсь все-таки не следовать словам маленького принца о том, когда спросили, что он не ответил ни на один мой вопрос, но когда краснеешь, это да, не правда ли? Я все-таки постараюсь ответить на вопросы. Действительно, мы длительное время на протяжении последних 6 лет старались продолжить те начинания, которые в Российской Федерации были заложены и ранее, привнеся новые технологии, которые позволяют, собственно говоря, получить доступ действительно к инновационным, к современным лекарственным препаратам, в том числе те, которые являются дорогостоящими. Ну о каком продолжении я говорю? Во-первых, в Российской Федерации в настоящее время система лекарственного обеспечения построена таким образом, что у нас различается все-таки доступ граждан на этапе оказания стационарной помощи и на этапе уже амбулаторного лечения. Потому что если мы хорошо с вами знаем, что в условиях стационара это прежде всего получение лекарственных препаратов за счет средств обязательного медицинского страхования, и здесь в большей степени мы должны с вами вести диалог о правильности формирования тарифа, затрат на лечение и так далее, то говоря уже
о доступе пациентов на амбулаторном этапе следует отметить, что, конечно, еще в Российской Федерации до 70% лекарственных препаратов они закупаются за личные средства граждан. Безусловно, конечно, если мы говорим о группе препаратов, которые сегодня на симпозиуме обсуждаются, это онкологические препараты, то у нас есть декретированные группы населения, которые получают различные статусы как с точки зрения категории лиц, так и статуса заболевания онкологического, по которым они имеют право так называемое на льготное лекарственное обеспечение, которое финансируется за счет средств бюджетов как федерального уровня, так и средств бюджета регионального уровня. И у нас есть с 2008 года, в этом году мы отмечаем десятилетие, есть отдельная программа так называемых 7 высокозатратных нозологий, и сидящие здесь специалисты прекрасно знают, что финансирование этой программы одним из направлений является это злокачественное заболевание лимфы и кроветворной системы. И в частности, то заболевание, которое сегодня здесь разбиралось, оно в том числе как бы финансируется некоторые препараты за счет средств этой программы. Если говорить о доступности, а это, в общем-то, проблема, вот абсолютно правильно Георгий сказал сегодня, это проблематика здравоохранения всего мира. То есть доступ к инновации – это всегда сопряжение возможностей бюджетов и тот эффект, который может оказать инновация, потому что инновации рознь. То есть у нас может быть как истинная инновация, так и псевдоинновация. Сегодня тут попробовали пояснить, что есть подходы к классификации, какие инновации важнее. Поэтому не случайно, когда впервые в Российской Федерации в 2014 году на законодательном уровне введена четкая процедура включения и исключения лекарственных препаратов из перечней, а таким интегратором является перечень жизненно необходимых и важнейших, был включен, на мой взгляд, очень важный инструментарий. Это инструментарий, который касается комплексной оценки как эффективности затраты, так и бюджета, потому что невозможно обманывать пациентов. Если мы будем иметь на рынке препарат, который реально мы не сможем оплатить, и он не будет недоступен пациенту, то мы ровно доступ к таким препаратам будем решать одним способом, который мы иногда и наблюдаем, это через определенные иски судебные. Вот такого не должно быть. Здесь очень важным инструментом, конечно, является еще инструменты ценообразования. И ценообразование очень сложное, и вы абсолютно правильно сказали, что я неоднократно отмечала, что у нас доступ определяется как бы двумя категориями. Это доступность ценовая, и здесь должен быть тоже очень разнообразный механизм. Мы можем, вот у нас сейчас есть такой шанс замечательный, перейти от плоскостного ценообразования, когда мы только фиксируем цену на основании затрата, к различным методам, индикативному, выделять отдельные категории. Мы понимаем, что инновация, она по-другому должна рассматриваться с точки зрения финансирования. И я думаю, что, может быть, появятся и дополнительные вопросы, что это могут быть за механизмы. Ну и второе направление в доступности – это тоже тот критерий, который был введен при включении в перечни гарантированные для пациентов. Это по возможности производства по более глубокому циклу внутри Российской Федерации. Ну вот такие два тренда. Вы знаете, вот в рамках проекта, который называется «Экономика инноваций в онкологии», который мы реализуем в бизнес-школе Сколково в рамках работы нашего Центра экономики и управления здравоохранения, мы говорим, что речь, когда мы ведем о ценообразовании, мы не должны говорить исключительно о стоимости лекарства или исключительности той или иной диагностической технологии. Мы должны считать вот тот баланс инвестиций в стоимость диагностики и лечения и сопоставлять его в том числе с тем экономическим эффектом, которые могут принести национальной экономике дополнительные годы жизни каждого конкретного пациента. Понятно, что онкология – это очень сложная область для получения прямого экономического эффекта. Однако, на мой взгляд, это
очень правильный инструмент глобального подхода при выборе тех или иных препаратов для включения их в перечни и компенсации за государственный счет. Цена сама по себе является очень относительным мерилом. Все-таки цену на препарат необходимо сопоставлять с тем эффектом, который может получить система, который может получить государство не только здесь и сейчас, но и в средней, и в долгосрочной перспективе. У меня есть еще один вопрос. Говоря о теме конкретного форума, мы находимся все-таки на съезде гематологов, хотелось спросить о том, какие еще на сегодняшний день меры принимаются для увеличения доступности инновационных препаратов в области онкогематологии. Дело в том, что ни программа «7 нозологий», ни те возможности, которые у нас имеются при оказании онкологической помощи в системе ОМС, не покрывают, даже близко не покрывают всех тех потребностей, которые у нас сегодня есть. Может быть, вы сегодня уже разрабатываете какие-то новые решения. Может быть, идет разговор о создании какой-то новой парадигмы лекарственного обеспечения, включающей такие механизмы, как софинансирование со стороны работодателя, со стороны пациента. Может быть, речь идет о риск-шеринге, достаточно распространенном инструменте во всем мире. Вот на ваш взгляд, какое будущее у этих направлений? Есть ли какие-то возможности внедрить их в России? И способны ли какие-то новые инструменты оценки для включения новых технологий в терапевтическую или диагностическую практику решить проблему доступности дорогостоящих препаратов? Юрий Александрович, я думаю, что все механизмы, которые вы перечислили, они, безусловно, имеют право на жизнь. Более того, я не сомневаюсь о том, что они должны реализовываться. Чтобы они реализовывались, пожалуй, с точки зрения инструментальной сейчас наиболее подготовленный момент. Хотя бы про тот инструмент, про который говорит Министерство здравоохранения в последние годы. Это инструмент лекарственного страхования на амбулаторном этапе. Что у нас есть? Во-первых, у нас есть уже лекарственное обязательное медицинское страхование с достаточно разветвленной сетью территориальных фондов, и поэтому подгружение в систему… Вот здесь, пожалуйста, поподробнее о том, что у нас есть лекарственное страхование. Для меня это прям такой, знаете, как лампочка. Я надеюсь, что оно будет. Медицинское страхование, лекарственное страхование есть как проект. Вы просто сказали лекарственное страхование. Я, может быть, просто оговорилась. На самом деле осталось одно. К сожалению, как всегда, все дело в людях. Да? Нужно иметь такую смелость сказать, что чтобы это заработало, надо все-таки, чтобы механизм заработал, когда более здоровый платит за больного. То есть лекарственное страхование в Российской Федерации может случиться только в одном случае, если оно станет обязательным для всех, если будет сохранен солидарный принцип, если мы будем понимать, что это лекарственное страхование коснется и будет все равно ограниченного перечня лекарственных препаратов из перечня ЖНВЛП, который мы понимаем, по каким принципам закладывается, соответственно, можно просчитать его бюджетную составляющую. У нас появляются референтные цены, то, что сейчас тоже как бы реализуется. У нас есть клинические рекомендации, то есть именно на основе этого делается затем конкретное в соответствии с клиническими протоколами назначений. То есть, собственно говоря, инструментарий есть. Осталось делать шаги в отношении инфраструктуры, потому что это, безусловно, тогда повлечет абсолютное изменение алгоритма доступа пациента к лекарственному препарату. Мы, наконец-то, избавимся от института колоссальных государственных муниципальных закупок, когда пациент, получая назначение, в то же время часто доступ непосредственно к лекарственному препарату имеет существенно отложенный. То есть нарушается преемственность оказания помощи. Врач
назначая, не понимая, когда препарат может быть иногда закуплен. Поэтому, конечно, это потребует изменения обязательств аптечной организации иметь ассортимент весь по референтной цене лекарственных препаратов, а, соответственно, это нужна будет электронная торговая площадка для продаж, чтобы мы видели, какие препараты, но уход от маркетинговых договоров. То есть очень много вот таких позитивных изменений на рынке. Но нужно будет решить главную проблему. Есть люфт, где-то порядка в 270 миллиардов долларов дополнительно... Рублей. 270 миллиардов рублей дополнительных средств к тому, что сейчас имеется в системе с точки зрения бюджетов всех уровней, и плюс туда же входят деньги, которые получают пациенты на руки. То есть если это еще проблема с монетизацией, о которой мы еще до начала даже нашей встречи сегодняшней в эфире обсуждали, то, конечно, несколько больше. Я ничего не вижу вот лично в том, чтобы мы начали обсуждение в обществе о том, что человек должен участвовать, пока он здоров, своими средствами в софинансировании доступа других пациентов, которым препарат на определенном этапе нужен, своими деньгами. То есть это проблема для общества. Ну, вы знаете, общество в целом готово, и люди в целом согласны с тем, что, покупая страховку ОСАГО, автогражданской ответственности, они вовсе не обязаны попадать в аварию и иметь свою машину. Елена Анатольевна, я, безусловно, как и вы, являюсь апологетом необходимости внедрения системы лекарственного страхования, лекарственного возмещения в Российской Федерации. И это, на мой взгляд, абсолютный нонсенс, что сегодня при амбулаторном лечении у нас граждане в подавляющем большинстве случаев вынуждены покупать лекарства за свой счет. Мы одна из единичных стран с более-менее развитой экономикой, у кого лекарственная терапия при амбулаторном лечении не является частью лечебного процесса де юре. Очень надеюсь, что это в ближайшее время будет устранено. Даже Украина, страна, которая находится не в лучших экономических условиях, год назад в ограниченном объеме ввела лекарственное возмещение на своей территории и постоянно от квартала к кварталу развивает эту программу. Надо сказать, что экономические возможности Украины гораздо меньше, чем возможности России, но тем не менее надо посмотреть на коллег, а может быть даже где-то чему-то у них и поучиться. Хотя примеров для учебы много, велосипед изобретать с одной стороны не нужно, даже несмотря на очень серьезную специфику Российской Федерации. Но лекарственное страхование – это амбулаторное лечение. Когда мы говорим об онкологической помощи, о онкогематологических заболеваниях, это очень часто и во многом все-таки лекарственные средства, требующиеся при стационарном лечении. Вот что делается для улучшения лекарственного обеспечения при стационарном лечении, в частности, как я уже говорил ранее, при лечении онкогематологических заболеваний? Есть ли какие-то отдельные мысли, отдельные наработки в этом направлении? Ну, наработки одни, врачи это прекрасно знают, это изменение тарифов. Тарифы достаточно там подвижны, и то, что закладывается на лекарственное обеспечение, является немалой величиной. И в этом году я знаю, что в системе страхования эти тарифы были существенно изменены в сторону увеличения, в том числе как бы и на лекарственную составляющую тоже. Поэтому вот меня-то как раз больше с точки зрения лекарственной политики волнует тот аспект, о котором вы ранее сказали. То есть стационар – это все-таки у нас ориентация на стационар, замещающие технологии. В стационаре проходит небольшая часть времени, которая позволяет провести полную диагностику. И более того, конечно, если говорить в целом о проблеме, сейчас программа разрабатывается, то, собственно говоря, химиотерапия именно в рамках использования лекарственных препаратов – это уже более как бы продвинутые стадии самого заболевания. Поэтому есть разные подходы к лечению в целом онкологических заболеваний.
Ну, насколько как бы здесь уже должны больше врачебное сообщество внутри больниц, на уровне больниц, говорить, проблематика. Я думаю, что в основном с чем сталкиваются, это частично, может быть, не дофинансирование иногда тарифов, хотя это уже в более редких случаях. А вторая проблематика опять та же. Это, собственно говоря, сама система закупок, как она организована. Ведь сама система закупок, она организована по принципу закупки по международному непатентованному наименованию. И вот здесь тоже есть несколько аспектов, когда, ну, может быть, определенный выбор врача ограничен с точки зрения препарата и особенностей его действия, потому что мы прекрасно понимаем, что когда выходит на рынок воспроизведенный препарат или биоаналог, он имеет только необходимость подтвердить свою определенную эквивалентность и взаимозаменяемость. Поэтому есть люфт определенный тех допусков, которые могут его допускать отклонение от оригинатора. Да, Да? но это вопрос, кстати, к вам. Вот кто как раз делает вывод о взаимозаменяемости, кто в конце концов устанавливает правила о том, что выходящий на рынок биоаналог соответствует необходимым критериям его допуска. Это же Минздрав. Это сфера вашей ответственности, в конце концов. Мы понимаем, что биоаналоги и химические дженерики – это совсем не одно и то же, но однако сейчас ускоренным порядком многие биоаналоги попадают на рынок. Слава богу, когда мы говорим с вами все-таки об инновационных препаратах, там неважно, речь идет о международном непатентованном наименовании или торговом. Там все защищено патентом. Но в биоаналогах действительно ситуация порой складывается аховая. Вот кто на сегодняшний день делает выводы о, во-первых, о взаимозаменяемости и что нужно сделать для все-таки нормализации ситуации с обращением биоаналогов? Ну, я бы не сказала, не будем профессиональную аудиторию пугать о том, что прям аховая ситуация. Наоборот, я считаю, что в Российской Федерации наиболее развитая как раз законодательство и доказательная база в отношении биологических аналогов. Потому что в рамках той же программы 7 высокозатратных нозологий сегодня препарат назывался, да, ритуксимаб. Несколько лет назад появился биоаналог, который в настоящее время фактически в большей степени и закупается в рамках закупок. У нас, в общем-то, эффективность его не вызывает никаких сомнений, а это позволяет сохранить значительные финансовые ресурсы и охватить терапией только благодаря этому большую часть пациентов. Да, Елена Анатольевна, конечно же, мы говорим с вами о том, что в России есть специалисты, есть компании, которые способны выпускать и качественные биоаналоги. Но когда мы говорим о первичной процедуре допуска на рынок, сегодня есть некий даже консенсус в научном сообществе, не в сообществе производителей, у производителя свой интерес, что все-таки те проверки, те испытания, которые осуществляются при допуске биоаналогов на рынок, они явно недостаточны, и они не соответствуют аналогичным требованиям, применяющимся в Западной Европе, в Соединенных Штатах Америки, в Японии. Я не могу с этим согласиться, то, что у нас есть какие-то отклонения от тех требований, которые есть. Если они не соблюдаются, то есть, во-первых, у нас все нормативные акты соответствуют международным документам международного уровня. Мне, в общем-то, довелось в своей чиновничьей практике, да, за 6 лет год побыть директором департамента, который как раз регистрацией занимается, и, собственно, поправки, которые были внесены в 61-е законодательство с введением понятия биологический лекарственный препарат, биоаналог, с требованием к регистрации. Самое главное, чтобы эти требования исполнялись. То есть если где-то есть нарушение, мое мнение такое, что если регулятор допускает обращение на рынке препарата, то нужно нести ответственность за то, как он был допущен на этот рынок. И если он не соответствует, то ровно убирать его с рынка. Потому что как можно ставить врача, который
имеет обязательство перед пациентом в условия, когда он может вдруг каким-то образом предложить некачественный препарат. Ведь ровно требования нормативно-правовых актов все это выписка и назначение по международному непатентованному наименованию. Если это не соответствует действительности, значит, нужно это убирать с рынка. Поэтому требования должны быть жесткие. В отношении биоаналогов это только подтверждение терапевтической эквивалентности. Это, во-первых, выводы по 6 критериям, которые заложены в законодательство, и выводы федерального государственного учреждения по экспертизе. Это обязанность эксперта на рынок. Более того, это не прекращается и в пострегистрационном периоде. И естественно, что врачебное сообщество, пациентское сообщество должно обязательно сигнализировать о случаях, которые встречаются в отношении биоаналогов, их проявления нежелательных реакций и количестве. Потому что иногда мы видим от службы Росздравнадзора такие ответы, поскольку у нас то же самое есть. Вот завтра буквально я провожу совещание по токаролимусам, когда они говорят, ну, как бы эти нежелательные реакции прописаны же в инструкции по медицинскому применению, но одно дело, когда допуск был сделан в отклонениях по этим нежелательным реакциям в 5%, а на рынке мы уже имеем их 15%. Спасибо, Поэтому Елена вот... Анатольевна. Теперь от проблем давайте все-таки к возможностям. Говоря о развитии лекарственного обеспечения онкологической помощи, все-таки делаются важные шаги. В прошлом году перечень жизненно необходимых и важнейших лекарственных препаратов был расширен на 22 новых противоопухолевых препарата. Это, безусловно, очень важный шаг в обеспечении доступности данных препаратов. Но с другой стороны, включение в перечень ЖНВЛП не подтверждается эквивалентным увеличением бюджетов, за которые эти лекарственные средства можно было бы закупать. Ожидается ли в ближайшее время внесение каких-либо изменений в правила формирования перечней лекарственных средств? Как происходит внедрение, с вашей точки зрения, вот тех самых новых препаратов, которые вошли в последний перечень в медицинскую практику? Ну, у нас правила меняются, и они касаются в первую очередь изменения качества, потому что комплексная оценка кардинально, концептуально не меняется. То есть это такая же оценка доказательной базы клинических исследований и преимуществ этой клинической базы. Вторая часть аспекта – это фармакоэкономическая оценка, как раз про которую вы говорили, что оценивается не только экономическая составляющая, прямые, непрямые затраты, но эффект, который может получить и здравоохранение, и государство в целом, сохраняя качественные годы жизни. Поэтому у нас вводится еще и качество проведения такой оценки, потому что, безусловно, иногда, что там говорить, заявители стремились не всегда, может быть, качественные исследования принести, доказательность страдала. Но на самом деле я считаю, что в любом случае экспертные организации, комиссии, которые за последние 4 года были подключены к этой процедуре, не только 22 препарата. За последние 3 года мы получили для онкологических препаратов более 60 препаратов, включенных впервые в перечень. Это доступ, конечно, несмотря на то, что иногда нам говорят, вот, это есть напряжение для бюджета. Ну а кто нам обещал, что будет легко? То есть в любом случае мы не можем ограничить возможности врача иметь даже законодательную возможность. Вот вы сегодня спрашивали про стационар, а это в том числе возможность законодательно показать контролирующим органам возможность использовать деньги, что я их расходую не просто так, а на то, что прошло оценку, экспертизу доказательной базы. Поэтому, безусловно, иногда есть вот эта грань, риски, когда можно несколько превысить бюджет. Но мы все-таки Министерство здравоохранения. Мы не Министерство экономики. И поэтому, если кто-то видит оценки, у нас все-таки эффект от клинический,
он несколько превалирует над экономической эффективностью, потому что мы, конечно, хотим, чтобы наше население качественно дольше жило, имело совершенно иное качество жизни. И препараты, вот сегодня день космонавтики, вообще в онкологии, вот я на многих симпозиумах онкологических бываю, но врачи сами могут сказать, вот то, что мы сейчас с точки зрения фармакологии имеем в онкологической практике, это космос. То есть мы об этом несколько лет назад даже и не мечтали. Поэтому не случайно, что мы готовы уже в том числе подойти к технологиям регистрации для инкурабельных пациентов со второй фазы. Елена Анатольевна, спасибо вам большое. Вы сказали про космос. С моей точки зрения, это космос ближний, предстоит еще дальний, и развиваться нам еще далеко и долго. Огромное спасибо за интервью. Я искренне надеюсь, что нашей аудитории оно было интересно. Спасибо.